Один светильник, один сценарий. Это ошибка, которая делает даже красивый дизайнерский ремонт скучным. Должно быть минимум 3 сценария. Общий свет – это когда ярко и функционально. Рабочий свет, локальный свет над столом, кухней или диваном. Атмосферный, мягкий, теплый для отдыха и вечеров. Сценарии можно комбинировать под настроение, под задачу, под момент. И все это управляется одной кнопкой, если свет спланирован правильно. Мы проектируем освещение так, чтобы каждая комната жила по вашим правилам. Подписывайтесь, чтобы разобраться, как сделать свет, который действительно работает.